одну схватку. Открывают какие-то эмоции. Она такая, ой, Стер все вот эти волнительные моменты. Всем привет! Сегодня в этом видео хочу рассказать вам историю моих родов. Как вы знаете, я нахожусь сейчас в Аргентине, в Буэнос-Айресе. И мои роды проходили в достаточно известном госпитале в Лос-Аркасе. Вот, поэтому, если вам интересно послушать и как-то немножко проникнуться моей историей, то я буду рада вас здесь видеть. Давайте начнем. Видео я решила объединить с комментариями от мужа, так, мне кажется, картинка будет полнее. Ну и плюс он грамотнее расскажет про какие-то технические вопросы, например, про оплату госпиталя. с вами рубрика «Муж» или дополнение рубрики «Муж», не знаю, как это вообще монтируется. Значит, меня просили по пунктам, четко, без воды рассказать про роды, про мои впечатления, про цены и т.д. и т.п. Ну, давайте начнем с цен, конечно же. За что вам нужно заплатить? Вам нужно заплатить за госпиталь и за врача. Также вы можете в госпитале заплатить сразу за врача с бригадой, который будет на месте. То есть это будет какой-то no-name врач, который окажется в это время в этом месте. Но я на самом деле так не советую делать, потому что, во-первых, этот врач не будет знать вообще какую-то вашу историю, а во-вторых, ну вот по нашему опыту, когда мы приехали туда в 5 утра, там было 3-4 человека местного персонала. Что-то не похоже было, что там был врач. Вот. Значит, по стоимости. Клиник много. То есть здесь около десятка, но стоимость варьируется плюс-минус от 1000 до $2500. Мы взяли клинику за $1000, не потому что мы хотели там сэкономить или что-то такое. На самом деле клиника Лос-Акрос, которую мы выбрали, была прекрасная по всем параметрам. Мы были там на экскурсии, она была, кстати, не очень далеко от нашего дома, минут буквально, наверное, 8 на машине. И нам реально все понравилось. Клиники Swiss, например, она стоит столько же. Ну, Лос-Акрос на самом деле принадлежит компании Swiss, если уж так по-честному. Какие-нибудь клиники типа там Тринидад и так далее, они какие-то бывают просто известны тем, что там родились дети там бывшего президента, ну то есть какими-то фактами, да, либо они просто, ну не знаю, завышают цены там за счет чего-то, но я не знаю честно за счет чего. Значит, сам врач, опять же, стоимость врача зависит исключительно от того, что вы там придумали, какого врача, но средняя цена, опять же, от 1500, ну где-то от 1200 даже до $2500. Опять такие же, да, рамки. Наш врач стоил $1500. Это врач со своей бригадой, со своей акушеркой, со своей командой. Ну и какая-то там часть команды типа медсестер ее дает Лос-Акрос, непосредственно клиника. Какие нюансы, да, здесь есть? Ну, понятно, что лучше всегда оплачивать до 1 числа, потому что каждое 1 число у них идет индексация цен. В таких местах она происходит каждый месяц. То есть, если вы заплатите, мы заплатили 30-го, и нам обошлось это на тот момент, где-то это было 900 тысяч песо. Курс меняется, поэтому на тот момент это было в районе $850, насколько я помню. Если же 1 числа курс стал уже миллион 100 песо, ну, то есть на $200 цена выросла. Ну, как-то мы попали в этот удачный промежуток. С врачом оплата чисто долларами, у него фиксированы, врачи реже меняют свой прайс, то есть у них он почти год может держаться, а может даже и больше. Единственный врач вам выписывает просто вот как свой такой квиток, которому на рецепты выписывает, там написано: взял деньги 1500, это я. За что ты взял? Что входит в это, как ты обязуешься, никакой информации, как бы здесь вот чисто на доверии, на рандоме. То есть для меня это, да, как типа врач может просто не приехать на твои роды, и он скажет: ой, извините, там я проспал, вот вам обратно 1500, да. То есть для меня это выглядит так. Но для них вот эта вот подпись, вот это все выглядит типа как настоящий документ. Поэтому не переживайте, вам придется с этим смириться, да. То есть для них вот эти все бумажки, они как бы формальные, что в них внутри написано. Лос-Акрос, конечно же, дал нам более-менее полноценный договор. Хочется начать именно с того самого дня, когда все началось. Началось у меня все с тренировочных схваток. Всю беременность у меня их не было. Я гадала, как вообще должны выглядеть схватки, как должны ощущаться тренировочные схватки. Вот для меня это была такая загадка. И именно в этот волшебный день утром, где-то, наверное, часов с 6-7 утра у меня начались наконец-то тренировочные схватки. Я поняла, что это такое. Вот здесь их ни с чем, конечно же, не спутаешь. Походу, это все-таки были тренировочные. Часа, наверное, 3 или 4 где-то. С интервалом по 10 минут. Это очень утомительно. Плюс я уже была на таком сроке. У меня было 40 недель и 2 дня. И я
уже как бы находилась на иголках, уже ждала того самого момента, когда же начнутся у меня роды. Вот. А плюс, если вы смотрели как раз видео вот, данное о моих последних днях перед родами, вот, то вы знаете, что я еще была такая эмоционально на взводе, вот, поэтому, наверное, пропустить какие-то такие новые ощущения было невозможно, вот, и поэтому, когда у меня начались тренировочные схватки, я подумала, что, возможно, я уже в принципе рожаю. Я зашла в приложение, стала как раз использовать счетчик, потому что схватки были как раз, даже вот эти тренировочные, они были достаточно регулярными, вот, и у меня в подсчетах было где-то в районе, наверное, 10 минут между схватками, и я думала, что все, наверное, скоро я таки все-таки пойду в госпиталь, что это, наверное, начинаются роды, вот, все происходило как раз утром. Не сказать, что это были какие-то сильные схватки, да, что это было что-то такое мучительное, вот, скорее это больше напоминало мне, наверное, какую-то такую тянущую боль при месячных, но были свои нюансы, все-таки это не прям вот как вот месячные. Вот, были еще какие-то такие дополнительные ощущения, наверное, в плане какого-то растяжения, но как бы мысль о том, что, скорее всего, это схватки, у меня возник. Я уже, естественно, не могла спать, я уже ощущала, что что-то происходит. Продыхивать мне еще ничего не нужно было, вот просто, типа, я заметила, что у меня все это повторяется с каким-то интервалом, то есть, что я не просто ощущаю какой-то дискомфорт, а есть действительно какие-то сокращения, которые с какой-то периодичностью имеют какую-то такую волнообразную, да, тенденцию, вот. Но как бы с утра, естественно, ничего не произошло. В итоге все прекратилось часа, наверное, через 3-4. Вот. У нас в этот день планировался как раз врач, и я думала, что, типа, возможно, смысла идти как раз к врачу нет, потому что, возможно, я все-таки рожаю. Вот. И мы были тоже как бы в таком подвешенном состоянии, все-таки идти на прием к врачу, либо все-таки уже ехать в госпиталь. В общем, мы не знали, что нам делать. Вот, но решили все-таки подождать еще немножко, и как раз схватки у меня прекратились. Там сначала была такая, уже они стали более беспорядочными, вот, и потом уже просто вообще стихли. Вот, естественно, мы в этот день все-таки пошли к врачу. Ну, что-то в районе утра. Она такая, ой, типа, у меня что-то там какие-то другие ощущения, мы пошли, у нас как раз в этот день была запись к врачу. Мы пришли, он такой... Так, говорит, да, что-то, короче, тыры-пыры, говорит, да, я там короче, что-то там залез, что-то там сделал, схватки, типа, схватки усилились, он говорит, завтра. То есть, он такой понял, видимо, он уже понял, что, типа, подстроил под свой график, типа, там, что-то там сделал, короче. Вот он уже знал, врач, что завтра, скорее всего, будут роды. Вот он реально такой, завтра, все. Но все-таки это были тренировочные схватки, хоть они и длились так долго. Вот, но они все-таки закончились. Вот, ждем настоящих. Не знаю, когда они случаются, но вроде как мы сегодня были у врача. Вроде как он сказал, что, возможно, скоро прям вот-вот-вот. Раз у меня такие дела, у меня еще, ко всему прочему, сильный тонус, когда я, в принципе, просто гуляю. Вот. Так что посмотрим. На приеме врача он меня посмотрел, сказал, что мы уже прям вот ждем, что в ближайшие дни, скорее всего, все это уже 100% произойдет, вот, что я уже наконец-то встречусь с малышкой, вот, поэтому он меня немножко успокоил, подбодрил, скажем так, вот. Я уже как-то отбросила эту мысль о том, что я сегодня рожаю, вот, и спокойно уже делала какие-то свои дела. Единственное, опять же таки, хочется напомнить о том, что какие-либо передвижения мне давались уже очень тяжело. Я не могла вообще, в принципе, передвигаться без ощущения ужаснейшего тонуса в животе, вот. Поэтому мы уже оставшуюся часть дня хоть как-то, да, и проживали, но все равно вот эта мысль о том, что, возможно, все-таки буду сегодня рожать, она не покидала. Вот. И наступил вечер, где-то, наверное, часов с 10 вечера мы стали смотреть фильм. И реально там уже под вечер, часов, наверное, в 10. Вначале все успокоилось, потом опять усилилось. Ну, как обычно, все это меняется. Часов 10 типа начало сильнее. Мы такие, ладно. И у меня, наверное, где-то к 11 возникли опять вот эти вот ощущения. Они были, опять же таки, очень тихими, очень спокойными, ничего не предвещало о том, что все-таки будет какое-то продолжение. Вот. И вот эти такие спокойные сокращения, да, они длились, наверное, часа где-то до 2 ночи. Я бы, наверное, забила и не стала обращать на это внимание, если бы все эти ощущения не стали усиливаться по нарастающей. А потом где-то часом к 2 ночи стало сильнее.
И Вика такая, давай, короче, звони переводчику. Кстати, переводчик — это отдельный разговор, но это чуть позже. Мы звоним, она говорит, ну, типа, я позвоню акушерке, она говорит, акушерка говорит, ждите еще там 2 часа, давайте, ну, то, что ей тоже впадло ехать, давай, говорит, перестрахуемся. Вот, и где-то уже там ближе к 4 утра мы такие, ну, типа, все, короче, что-то вообще не так, надо, короче, ехать. Опять звоним, договариваемся на 5 часов утра встретиться в клинике. Лиса, это медведь, прием. Как дела? Рожаешь? Или снова обманываешь нас? Снимем твое несчастное лицо и твои большие зрачки. Если у меня были во время беременности какие-то такие заблуждения о том, что можно пропустить свои роды, что можно не ощутить схватки, то, естественно, все это, как бы, все эти мои мифы, как бы, они были развеяны. Вот, и, естественно, то, как ощущения усиливались, то, как боль нарастала, вот, ее пропустить, естественно, невозможно. Вот, и, наверное, где-то с часов 2 ночи уже ощущения стали такими уже более неприятными. Мне было крайне больно. Где-то, наверное, в 4 утра мы связались уже с переводчиком, с акушеркой. Мне советовали еще немножко подождать, как бы посмотреть. Вот, интервал в плане схваток у меня приближался где-то 5 минутам. То есть сама схватка была где-то, наверное, минуту, и 5 был именно интервал между схватками. На мой взгляд, боль перешла из вот этой вот какой-то вот тянущей в плане месячных в какую-то такую именно близкую к растяжению какому-то такому неприятному. Вот такие какие-то ощущения у меня возникали, то есть как будто что-то прям вот натягивается, растягивается. Действительно хотелось уже продыхивать, то есть единственное, наверное, что могло как-то спасать, это дыхание. Ты прям вот уже сам хочешь уже на автомате дышать. Вот теперь я понимаю, почему все практикуют вот эти вот техники дыхания. Помнила о том, что какие техники существуют, вот я из них выбрала себе одну, вот потому что именно как-то только она, наверное, казалась мне самой оптимальной в данный момент, вот, но и она, к сожалению, тоже мне не помогала. Вот. Я не знаю, девушки, которые учатся вот этому дыханию и могут прожить все эти схватки, вот я вами восхищаюсь, вот. В моем случае это все-таки, наверное, меня сильно не спасло, возможно, потому что это как бы мои первые роды, к вторым родам, может быть, я как-то по-другому подготовилась, вот, но здесь, когда ты не знаешь, и какие ощущения тебя будут ждать, насколько это будет больно. Контролировать вообще весь свой организм, эмоции очень, очень сложно. Вот единственное, что ты прям сосредотачиваешься как раз на этой всей боли. Ты хочешь, естественно, как-то расслабиться, но твой организм сопротивляется. В общем, это такое, как бы, происходит борьба между организмом и, как бы, твоим мозгом, вот, и это все очень сложно как раз в моменте контролировать. Как я уже упоминала, в 4 мы связались с переводчиком и акушеркой, то есть они уже были на связи, уже понимали, что я нахожусь в родах, что это не что-то такое тренировочное, вот, они готовы были, естественно, приехать в любой момент по моему зову, вот, и я еще немножко потерпела. Болевые ощущения становились настолько сильными, что я поняла, что если мы сейчас, допустим, все-таки не поймаем такси, не поедем в Лос-Аркос, вот, что потом я уже просто-напросто буду настолько с трудом передвигаться, что не факт, что в принципе доеду. Вот. В общем, я решила забить на все, поехать, пусть там уже как бы под наблюдением врачей с какими-то советами, да, потому что все-таки это мои первые роды, я не знаю, в принципе даже не могу предположить, какое у меня в тот момент могло быть раскрытие, вот, поэтому я решила, что все-таки мы поедем, вот пусть там уже как бы все разбираются и помогают как бы мне, да. Мне так было спокойнее, вот, и плюс я надеялась, что, возможно, меня успокоит мысль о том, что уже как-то осталось немного, как бы терпеть эту боль. И мы с мужем вызвали такси, как раз поехали в Лос-Аркос. Такси от нашего дома до Лос-Аркоса, наверное, ехало буквально минут 8-10. Мы здесь находимся рядом, поэтому это было очень удобно. Переводчик мы тоже, естественно, заранее написали, и вот, наверное, минут через 2-3 уже как раз к нам подъехала Лина. Стала меня тоже как-то подбадривать. У меня схватки. Вроде как. Мне на самом деле очень больно. Схватки сейчас где-то в районе, с интервалом 4 минуты где-то. Вот. Приезжаем переводчик, акушерки нету. Мы такие, а где? Она говорит, а акушерка типа, ну, живет за городом, она вот сейчас приедет, ну, как бы там ей ехать полчаса, там, не знаю, ну, с учетом того, что ночью нет пробок, ну, наверное, полчаса. Вот, и мы отправились как раз на, не помню точно на какой этаж, вот, но как раз
там, где происходит главный как раз осмотр, находишься ли ты все-таки в родах или нет, потому что бывают случаи, когда ты думаешь, что все-таки рожаешь, а это оказывается не так. Вот, поэтому мы отправились как раз на этот этаж, меня там осмотрели, вот сказали, действительно, я нахожусь в родах. Вот, про раскрытие нам не сказали, сказали, что мы ждем как раз мою акушерку, и тогда уже она нам все сообщит. Сотрудники Лос-Аркос как раз составили там еще дополнительный, в общем, я проходила такой дополнительный опрос, как раз упомянула о том, что мне нужно поставить капельницу. Тоже обязательно, если вам перед родами нужно поставить какие-то дополнительные вещи, в общем, если нужны какие-то нюансы, обязательно сообщайте вот именно на этом этапе, вот, чтобы сотрудники тоже знали и могли что-то предпринять на всякий случай. Вот. Что там, рожаем? Ее переодели, вот она. Ну а что говорят, рожать будем? Да, уже она здесь будет, да, и это... сейчас ей антибиотик проведут. Зачем? Ну, у нее же позитивный. Выглядишь как бомжи, уборщица какая-то в столовой. Повариха, знаешь, такая в столовой злая, которая пюре накладывает. Чтобы сказать что-то позитивное. Мы приходим наверх, там подписываем какие-то бумажки и так далее. Местные медсестры, которые там есть, начинают там что-то смотреть, говорят там, типа, там какое-то раскрытие 2 миллиметра, сантиметра, я что-то, сантиметр, наверное, сантиметров. Вот. Ну, они такие, ну да, типа, наверное, сегодня уже родишь, типа, давай мы тебя кладем. Вот, она там лежит. Переводчик, да, возвращаемся. Переводчик у нас был свой. И мы с переводчиком уже давно знакомы, на одной волне. И поэтому нам было легко и комфортно. Вот. Это очень важный момент. Мне кажется, что если вам придет левый переводчик, который видите в первый раз в день родов, это будет как бы, ну, не круто. Вот. И переводчик, наверное, будет хотеть скорее свалить от вас, ну, типа, закончить и свалить, да, чем помочь. Мне так кажется, я не знаю. Это мое личное предположение. Мне дали как раз все необходимое, дали сорочку, там, бахилы, как раз шапочку. В общем, я уже была переодета. И мы дожидались как раз мою акушерку, меня проводили уже в родовую палату. Сотрудники Лос-Аркоса были достаточно заботливые. Вот там в момент, когда я хотела воды, мне приносили тоже попить. Вот. Но схватки меня не отпускали, это было ужасно болезненно, становилось еще хуже. Я уже не могла дождаться акушерки. Вот. Мы хоть заранее ей написали, все равно пришлось подождать, потому что, естественно, добирается. Вот, и, наверное, где-то 5:30 она уже была на месте. Вот, мне кажется, где-то так по времени. Это очень больно. Здравствуйте. Ужасно больно. Чем заняты? Страданиями. Выпихиванием ребенка? Нет. Или пока просто Пока муками. подготовкой? Не знаю. Если бы никто не сказал, на какой я стадии хотя бы. Я так понимаю, что на 1 из 10. Надеюсь, что нет. Ну что, уже чаще стали схватки? Ну, наверное, да. По крайней мере, ужасно больно. Теперь ты понимаешь, что такое 37 температура у мужчины? Ну, конечно. В твоем случае так точно. Понимаешь, да? Угу. Это когда мне уже срочно нужен терафлю. Конечно, возможно, было бы прикольнее, если она приехала побыстрее, вот, потому что мы ей написали все-таки гораздо раньше. Вот, но сейчас уже не хочется вообще, в принципе, вспоминать все такие какие-то нюансы, вот, потому что все прошло хорошо в итоге. Сотрудники сами очень слаженно работали. Понятное дело, что, наверное, акушерке виднее, что если я ей как бы написала в это время, что, наверное, скорее всего, не факт, что я нахожусь, да, в завершении родового процесса, вот, скорее всего, я нахожусь в начале, но я этого не знаю, вот. Поэтому, конечно, хотелось, чтобы она приехала пораньше и меня успокоила. Итак, акушерка приехала реально часа через 1,5 только после того, как приехали мы. Она приехала накрашенная, такая женщина в возрасте, ну, я не знаю, на скидку, может, 55-60 лет. Она такая накрашенная, медленно зашла, со всеми поздоровалась, поцеловалась, поболтала, киталь, там, пыры-пыры. То есть, не торопясь, все плавно, она такая смотрит, ага, там так, и говорит, ну смотри, расклад, короче, такой, схватки уже достаточно усилились, Вика уже такая, прям уже орет, короче, ну, как бы громко пыхтит, назовем это так. И акушерка говорит, ну так, значит, смотри, вот сейчас, короче, 6:30 там, или 7 утра, допустим, 7 утра,
ты, короче, либо родишь в 12, но это будет все хуже и хуже увеличиваться, вот это пыхтение, ты будешь скоро уже орать, типа, тебе будет очень больно. Либо мы делаем тебе анестезию, и ты рожаешь, типа, в 9. Ну, в любом случае, акушерка приехала, она посмотрела как раз, какое у меня раскрытие. У меня раскрытие было 5 сантиметров. Я до этого смотрела много различных видео и знала, что как бы самое оптимальное, если ты попросишь как раз эпидуральную анестезию в этот момент, потому что если затягивать, уже позже ее нельзя будет просто-напросто ставить, и ты уже будешь, естественно, рожать сам. Поэтому здесь, на этом этапе, как раз самое оптимальное прикинуть, готова ли я была еще как бы терпеть все вот эти вот схватки, находиться вот в этой родовой деятельности, либо все-таки я выбираю эпидуральную анестезию, мне становится легче и лучше, но все-таки это будет как такое вот вмешательство. Вика такая: нет, я за естественные роды, нет, короче, все дела. Я говорю: давай делай, типа, не пали мозги, нахрена мучиться, как бы, в чем прикол? Знаете, сколько она думала? Одну схватку. Типа, одна схватка, она такая: все, вызываем анестезиологов. Изначально я не хотела, естественно, делать никакой эпидуральной анестезии. Хотела, чтобы мои роды проходили максимально естественно, но настолько схватки были сильными, что я решила все-таки забить. Я уточнила у акушерки, если не ставить эпидуральную анестезию, как бы, сколько еще ждать. Вот она сказала, что я бы родила тогда часов, наверное, к 12 дня. Вот. А на тот момент где-то, наверное, было 6 утра. Естественно, что ощущения должны быть еще более интенсивными, еще более ужасающими. Вот, от схваток. И я прикинула как раз, что я нахожусь прям вот самые такие болючие схватки у меня получается уже часа 3, а мне, получается, нужно терпеть еще минимум 6. Вот, я прикинула, поняла, что это кошмар, что, наверное, все-таки я этого не переживу. И как бы я еще потерпела буквально, наверное, вот схватки 2-3, у меня уже интервал был где-то в районе 3 минут между схватками. Это было ужасно, вот, поэтому я решила, что все-таки пусть мне сделают эпидуральную анестезию, что, возможно, уже именно в потугах я просто уже не вытяну этот, как бы, да, момент. Почему я не хотела эпидуральную анестезию? Как бы в плане вреда я не волновалась, потому что вроде, ну, как бы, я не находила какой-то информации, что это как-то вредно. Единственное, что здесь есть все-таки, да, какой-то стресс для ребенка, и я находила информацию, что связь между матерью и ребенком тоже не совсем такая, как могла бы быть, допустим, да. Вот такая информация мне попадалась, вот. Но на тот момент, находясь в этих схватках, я уже готова как бы была на все это забить, потому что ну, невозможно просто, настолько ужасно, что как бы сил терпеть уже как бы не было. Вот. В общем, я думаю, что вам мои эмоции понятны. Мне ставят эпидуральную анестезию. Вот я тоже ее немножко опасалась, потому что я знаю, что не нужно шевелиться, что это все-таки такая достаточно опасная процедура, если, допустим, ей занимается какой-то неумелый человек. Вот. Но команда была очень слаженная, видно было, что все действия как раз отточены. Очень приятный был анестезиолог, очень быстрые, очень слаженные действия, и мне моментально просто полегчало. Приходят анестезиологи, команда, это уже команда врача, я так понимаю, они такие там, ну, что-то мажут, что-то проделывают, какую-то там вставляют трубку, колят. Я не врач, не знаю, как это все работает, но выглядит это профессионально. И Вика через секунду уже счастливая такая лежит, такая уже, я ничего не чувствую, схватки типа идут, она их уже просто типа даже не чувствует. Интервью. Скажите, передайте, пожалуйста, всем роженицам, нужно ли делать это, как забыл слово? Эпидуральную анестезию. Анестезию. Ну, если очень больно, то, наверное, да. Тебе стало легче? Конечно. Но было То ужасно. есть всех антипрививочников, можно сказать, эти пользователей этих... Я всегда хотела, как в этом фильме, типа, эпидуралки мне. А что не сказала, кстати? Я боялась. А почему ты не сказала эту фразу? Ну, Мы можем сейчас заснять задним числом. Что скажешь, эпидуралки меня, а потом он тебя колет, короче. короче. Что, говорят, час до родов остался? Буквально. Какие планы на этот час? Не знаю. Ты чувствуешь схватки-то вообще? Ты их чувствуешь? Ну, наверное, нет. Вообще? Я чувствую, что мне сейчас не больно. Знаешь, я чувствовала, как бы, в принципе, как бы, по сути дела, не схватки, а просто боль. Что хочешь? Пивка, винца? Ничего не хочу. Есть желания Я какие-то? бы хотела потом поспать просто. Ну, так не получится, скорее всего. Ну да. Тебя, видишь, связывают уже.
чтобы твои грязные ноги не испачкали ребенка. Ну, главное, чтобы все было хорошо. Если я не могла вообще, в принципе, как-то, да, то есть я была, по сути дела, когда я находилась в этих схватках, я находилась вообще в полной отключке, мой мозг вообще не воспринимал информацию, которая происходила вокруг меня, вот. Я не могла испытывать какие-то другие эмоции, помимо того, что я была сосредоточена на вот этой вот ужаснейшей боли, вот, то после эпидуральной анестезии мне стало любопытно, что вообще происходит, в общем. Так себе хобби у вас, короче. Схватки какие-то переживать. После эпидуральной анестезии все пошло прям вот очень быстро. Естественно, мышцы матки, они расслабляются, вот, поэтому как бы она раскрывается охотней. И вот есть, наверное, где-то, да, в 6 мне поставили эпидуральную анестезию. Я примерно прикидываю время, потому что за временем я не совсем прямо следил больше мой муж. Вот, то в 7:30 я уже родила. То есть как бы настолько мало времени это заняло. Оля, Киталя, через 30 минут ожидается прибытие ребенка на станцию, где выдают паспорта, паспортную, да. Вот. Я очень тяжело переживаю эти роды, очень устал, не спал весь день. Вот это вот страдание год назад, 9 месяцев назад, которое я терпел ради этого, это просто непостижимо. И на чили, посмотрите на нее, лежит, отдыхает, нюхает эту какую-то фигню. Вот, ну, цветочек какой-то. Вы не представляете, как мужчина, короче, переживает все эти вот сложные вещи. Это я расскажу в нашем отдельном блоге, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Время, кстати, протокол. Да, давай. Запротоколируем время. Значит, сейчас у нас 3 января 2024 года, 7 часов 32 минуты. Вот, пузырь уже ушел, ждем прибытия. Вот. В России, кстати, тоже еще 3 января. Так что сложно, даже в России она родится 3 числа. Это вообще стресс, если честно. Но факт есть факт. Ладно, давайте не амигайте, ребята. Увидимся с вами позже. Пока. Какие этапы происходили? Мне прокололи пузырь, пошло еще быстрее, естественно, вот, уже приехал как раз врач, и вот за эти как раз 1,5 часа все и происходило. Медсестра такая, окей, там, ну, не медсестра, а акушерка, говорит, будем сейчас там с врачом разбираться. В общем, врач приехал ровно за 30 минут до родов, чтобы вы понимали. Он приехал, поздоровался со всеми, поцеловался, такой сел в стульчик, посмотрел, говорит, ну что, давайте. Предварительно за полчаса до этого, примерно за полчаса, акушерка лопнула вот этот пузырь. Тоже она уже как бы, у них все на конвейере, все схвачено, это четкая командная работа. То есть реально, ну как бы для них это конвейер, это стоит понять, да? Анестезии как раз хватило прям вот идеально, мне не добавляли, как бы, то есть меня спрашивали как бы про мои ощущения. Возвращается ли боль, вот, у меня уже к моменту потуг немножко возвращалась как раз вот чувствительность, не настолько сильно, не настолько критично, вот, и сами потуги, когда происходили, какой-то прям вот супер болезненности я не ощущала, я не ощущала, опять же таки, что что-то происходит с моим телом, то есть как бы у меня были прям вот какие-то такие минимальные, наверное, ощущения, что что-то все-таки там как бы, да, есть. Вот, но именно каких-то ужасающего давления или чего-то такого, в общем, естественно, я не ощущала. Вот, мне говорили, что делать, я откликалась как раз на действия врачей. Вот, приходит, значит, врач, там, тыры-пыры, сел. Короче, роды шли 3 вот этих вот, там, как схватки, потуги, я не знаю, 3 раза. И это заняло примерно 4 минуты, чтобы вы понимали. Вот все роды непосредственные. То есть она такая... Ребенок вышел. Все. Акушерка говорила, когда тужится, как бы поддерживала меня тоже. Вот. Врач тоже там говорила, там, типа, еще давай. Вот, в общем, как-то так. Берут ребенка, такие тянут, кладут его на живот. Мы сидим рядом на стуле. Я, здесь сидит переводчик, как бы, ну, здесь уже роды происходят.
Там врач, там все... На самом деле в помещении много людей, помимо всего есть вот акушерка, врач, анестезиологи, 1 или 2 медсестры, ну то есть нормально, там такая небольшая комната, там много людей на самом деле. Вот они кладут вот так ребенка, он такая тянется, такая пуповина, ребенок весь такой кровавый, короче, он ложится, они начинают, в Аргентине нельзя их мыть, они начинают его обтирать, ребенок, ну, типа открывает рот, начинает орать. Первая, кстати, кто поцеловала ребенка, была акушерка, она такая, бьено, вот. И все, ребенок там полежал буквально, не знаю, я не помню сколько, минут 15. Мы там в этот момент все встали, все друг друга обнимают, знаете, как будто все какая-то победа там Аргентины на чемпионате мира по футболу, все обнимаются, целуются, короче, такие круто, вот. И, наверное, дочка родилась буквально за 2-3 потуги, в общем, каких-то супер усилий от меня не требовалось. В момент рождения мне сказали протянуть руки, вот. Я, если честно, на тот момент я не ожидала, что все произойдет настолько быстро, вот, что все будет настолько просто, вот, мне сказали протянуть руки, и я уже ощутила вот это, такой вот теплый комок, который мне как бы, да, дали. Я очень боялась, наверное, на тот момент я боялась каких-то своих эмоций, что, возможно, я буду в какой-то там послеродовой депрессии, либо вот то, что я читала как раз про эпидуральную анестезию, что я не ощущу какую-то связь. Кстати говоря, пересматривать до сих пор видео, меня все равно накрывают какие-то эмоции. Вот, очень круто, когда все-таки есть что-то на память, чтобы можно было как-то, да, вспомнить этот момент. Вот. В общем, я боялась, что меня накроет какая-то, может быть, послеродовая депрессия, либо у меня не будет какой-то связи с Эмилией, как бы из-за того, что я выбрала все-таки эпидуральную анестезию. Но в тот момент, когда мне дали ее в руки, вот именно прям, вот, когда она только родилась, я ощутила это тепло, я не плакала, вот, но я поняла, что все-таки это вот мое родное, что это так круто. Мне было очень интересно увидеть то, как она выглядит, потому что, ну, как бы были какие-то, да, представления, ты представляешь, фантазируешь относительно того, как она там у тебя в животе выпячивала попу, вот эту ногу, да, типа постоянно вытягивала, вот, но когда ты видишь, вот, наконец-то ее живьем, в общем, это ни с чем как бы не сравнимо. Наверное, все-таки вот именно этот опыт какой-то, да, в плане беременности, в плане родов, это нужно, естественно, пережить, потому что это особые какие-то эмоции, вот, это фантастически. И мне положили ее как раз на грудь, естественно, было кожа к коже, я обменялась с ней микрофлорой, дали отпульсировать пуповине, мне, как бы сказали, не торопясь как раз тужиться, чтобы как раз вышла еще плацента. Вот, я тоже боялась этого момента, потому что знаю, что важно, чтобы она как бы полностью вышла, чтобы, естественно, с тобой тоже все было хорошо. То, как я тужилась относительно плаценты, было на самом деле как-то более неприятно, на мой взгляд, нежели чем сами вот как раз потуги в плане малышки, потому что это было как-то более длительно, поэтому я даже немножко стала как бы переживать на этот счет. В итоге все тоже хорошо. За это время успела отпульсировать пуповина. Малышку мы забрали как раз вместе с мужем, с неонатологом. Как бы все эти процедуры ушли делать в отдельный кабинетик. Hola. Buen día. ¿Podemos cerrar eso el celular? Ese es ruso. Hablo un poco español. Traductora. Ay, porque hay traductora. Acá no se puede usar el celular. Берут ребенка, идут в соседние там, комнаты, через 2 кабинета, его раздевают, ну, из пеленки, его раздевают из пеленки, вес, рост, отпечатки ног, отец при этом присутствует, должен всю эту историю там контролировать, чтобы ребенка типа не подменили, хотя у ребенка уже на ноге браслетик, вот. Ну и все, потом дают его мне в руки, я с ним иду уже обратно в палату. Ну что, ребят, вот мы и отстреляли ребенка. Идем к маме, одетые, обутые, отщелканные. Да? Мы идем к маме? Да. Ну что? Мы готовы. Quiere está filmando. Помыли, привили. Вот. Да? Да. Я в этот момент как раз лежала, у меня все-таки было
какие-то такие небольшие разрывы, насколько мне сообщил врач. Вот он сказал, что все окей, как бы ничего там страшного нет. Вот, заштопал меня как бы чуть-чуть. Пока все это происходило, как раз уже муж с дочкой успели вернуться. Вот, меня тоже привели в порядок, потом переложили на другую кровать, не помню, как же это называется, на другую кровать, которая меня уже довезла до послеродовой палаты. В общем, нас вместе как раз с дочкой укомплектовали, мы были полностью готовы, и нас уже перевезли в послеродовую. И все, и буквально там через час все вообще уже там все ушли, нас уже перевели в палату. Мать и дитя. Вон едет один пассажир. Вот один. Вот второй. После всех этих процедур именно в самой родовой палате я дочку на руки не брала. Вот мы уже как бы были на этапе транспортировки. И буквально, наверное, там минуты за 2 мы уже оказались в палате, в которой находились оставшиеся дни, когда мы восстанавливались, когда к нам приходили как раз специалисты. Туда вот потом стали приходить врачи, они, кстати, приходили каждые 5 минут, чтобы вы понимали, мы там были 2 дня, ни хрена не спали, по большей части не из-за того, что ребенок орал, ребенок не орал, ребенок был в отрубе. Мы не спали, потому что каждые, наверное, минут 20, но даже ночью приходили врачи. Температура, капельницы, проверки ребенка, проверка дыхания, проверка там еще чего-то. Просто нон-стоп они приходили, это просто, супер забота. Ну что, я с моей булочкой, вот она здесь лежит, сладенькая такая сладкая. Я просто пережила все, просто вот весь этот кошмар, это были ужасные схватки. Но эпидуральная анестезия, конечно, выручила меня, вот. Я, конечно, не хотела, но это было сильнее меня. Это было ужасно, вот. Я терпела сколько могла. Вот это была моя булочка, она такая нежная, да? Нежная такая. Вот вроде все не так плохо. Вот, конечно, то, как она выползла. Первая реакция — это вообще, конечно, шок просто. На самом деле, в момент родов ты ни хрена не понимаешь. Ты такой: о, окей, он вылез, наконец-то там, типа... Ничего у тебя не меняется, ничего у тебя не переворачивается. И я дальше начинаю уже думать, что люди, которые там пишут книжки и вот так пишут, они никогда не были на родах. У меня такое вот впечатление стало, потому что это все как бы брехня. Реально, просто тебе вытаскивает ребенок, такой: о, ребенок. Вот сейчас я пишу видео спустя 1,5 месяца, я такой: о, у меня есть ребенок. У меня нет такого, что, все, мой мир, вот, изменился, я не могу жить без своего ребенка, все, вот, если там, это какая-то вообще там crazy взрыв мозгов. Нет, такого нет, конечно же, и это очень долго осознается, и к этому надо идти постепенно. В первую неделю ты вообще не понимаешь, что произошло. Ты такой: окей, у меня есть ребенок, а что с ним делать? Там, он дышит вообще там пальчиком, можно в него потыкать, да, как его вообще взять, как его повернуть. У тебя другие вообще проблемы, не до того, что думать, что это твой ребенок. Вот, у тебя проблемы вообще понять, что с ним делать, вообще, что это такое. Моя мало вообще, поэтому хреново она это смывается. Давайте. Самый худший менятель просто. Да, менятель. Тут такой понос, что здесь даже самый опытный менятель охренеет, что как можно так загадить все. Вот я тру, а они типа даже не это. Мне кажется, здесь надо ножовка какой-то говно отдирать. Пойдем еще раз. Поэтому еще одно замечание должен, конечно, сказать, что я знаю людей, которые рожают бесплатно в Аргентине, и, на мой взгляд, это максимальное неуважение вообще и к своей женщине, наверное, и вообще к Аргентине, что ты приехал в страну и рожаешь бесплатно. И многие пишут, знаете, что типа сервис, вот бесплатный сервис тоже офигенно крутой. Я понимаю, относительно России здесь вообще любой сервис крутой, да, то есть в магазине, в прачечной, в ресторане, где угодно к тебе будет намного лучше относиться, чем в России. Вот, поэтому, конечно же, в больнице врачи тоже намного добрее, они намного радостнее и так далее. Но это не значит, что как бы платно, не платно это лучше. У вас что, нет $1000, на вашего ребенка, на вашу жену, чтобы как бы все прошло хорошо? Как бы для меня это выглядит странно, и когда некоторые люди потом продают после этого какие-то еще, в Аргентине же, курсы там по родам, еще как-то там в Аргентине. При этом ты знаешь, что они рожали бесплатно, и ты думаешь: вы что, прикалываетесь, типа? Это такая маленькая ремарочка, ребята. Сама послеродовая палата выглядела как раз именно так, как нам показывали на экскурсии. Если вам интересно посмотреть, как, собственно, выглядит
послеродовая палата, родовая и вообще, в принципе, посмотреть на Лос Аркос, то вот в этом видео как раз я записывала такой обзор экскурсии. Вот можете как раз перейти, познакомиться с госпиталем. Там, кстати говоря, есть еще и экскурсия по Свису для сравнения. Вот. Но я была очень довольна, в общем, в принципе, обстановкой, очень комфортно, чудесная как раз вот эта вот кровать, где ты можешь и регулировать спинку, где есть рядышком и кнопочки по вызову специалиста, если вдруг тебе что-то нужно. Вот, и рядом как раз расположилась вот такая небольшая кроватка, где лежала дочка. Было место, где мог как раз оставаться на ночь муж, ему специально приносили постельное белье, то есть все было продумано, все было прям вот четко, идеально в плане комфорта. Так выглядит сам номер. Здесь вот как раз постелили моему мужу, он ушел пока что за делами. Вот это мое место. И малышка рядышком лежит вот такой вот пупсой. Наконец-то успокоилась. Вот, я сейчас буду как раз полотничать. Так выглядит туалет. Душ. Здесь дают в комплект вот такие вот как ватные тампоны вместо прокладок. Регулярно приносили тоже как раз еду, тебе приносят меню, ты можешь выбрать, что ты хочешь как раз в плане еды, вот, и исходя из твоих каких-то предпочтений тебе приносили как раз вот то, что ты выбрал. Кормили, кстати, отлично, на убой, даже мужу перепадало что-то. Мне принесли покушать. Что ж, у нас из еды такой вот фруктовый салатик, еще какой-то салатик, и вот второе. Выглядит как-то так. Пахнет вкусно. В плане еды все было очень вкусно, идеально. Вот, как бы у меня нет никаких нареканий. Так выглядит полдник. Полдник. Фруктовый салатик, какое-то пирожное. Пирожное, еще какое-то пирожное, очень мягкое. Да. Опять два этих хлеба. Крекеры, ну, короче, твердый хлеб, чтобы умазать этим фруктовым джемом, короче. Чай. Ну, молоко, видимо, я так понимаю, это, наверное, ну, что-то здесь сахар, короче, от сухар бланко. А вот это вообще непонятно что. Абедул какой-то. Ну, понятно. Диетику Мессе Бахас Калориас. У нас сегодня, я так думаю, какая-то печень, наверное, с овощами. Хлебушек, пирожок и фруктики. Крошка наконец-то спит. Неугомонная крошка. Пожалуй, самое странное здесь это вот этот вот хуго де лимон и какая-то еще типа кукурузная штука. Я так понимаю, она, наверное, вместо сахара здесь. Вот, кому-то может показаться таким, наверное, небольшим завтрак, да, каким-то слишком сладким, вот, но мне на тот момент было достаточно, то есть чего-то большего мне не хотелось делать. Что ж, я сейчас буду полдничать, съем вкусняшку, пока малышка спит, можно передохнуть хотя бы. Это, походу, такой тортик со сгущенкой. Фруктовый салатик здесь и вот такие вот крекеры. Единственное, наверное, мне хотелось кофе, вот, потому что кофе у них как бы в плане меню как бы его нет. То есть там у вас идет чай, графин с водой, было еще как какао, вот. Но вот именно кофе там как бы в рационе нет. Вот. Поэтому если вы хотите как-то все-таки кофеек, то это вы уже сами как-то можете отправить мужа. Вот, я в какой-то момент как раз отправляла. Потому что без кофе, естественно, мы не можем. Вот. Плюс, учитывая, что все эти дни были такими бессонными, вот, естественно, вы все как бы мы привыкали к малышке, малышка привыкала к нам, вот у нас все вот это как-то настраивалось, вот, поэтому, естественно, вам стоит тоже учесть, что, скорее всего, все эти ночи будут бессонными.
В Лос-Аркесе чудеснейший персонал, очень заботливый, очень внимательный. Если вам что-то нужно, как бы, вы можете смело обращаться. Вот, плюс они тоже заботливы сами, как бы, уточняют. К вам приходит куча специалистов и по грудному вскармливанию, и наблюдают за малышкой, происходят различные измерения, и меряют билирубин, ушки ей смотрели, в общем, все. Как бы, если вы хотите быть под присмотром, если вы хотите получать какие-то советы, вот, то здесь можете вообще не волноваться, здесь вас не оставят, не бросят как бы на произвол судьбы, здесь за вами будут очень внимательно следить. В общем, у меня остались относительно как бы в госпитале только очень приятные впечатления. Вот, могу смело как бы порекомендовать. Мне раскладывали диван для сна, там все как выглядит, это, короче, какой-то люкс премиум отель. Вот, и даже там бесплатные памперсы, бесплатные пеленки, бесплатный сервис. То есть тебе надо какой-то у тебя вопрос, кнопку нажал или вышел в лобби, через минуту у тебя уже врач по теме, которая тебе важна, он тебе все рассказывает, или она. Врачи приходили с телефоном, где был открыт Google переводчик на русский. В Лос-Анджелесе, кстати, работает одна русская медсестра, плюс ко всему. Очень многие говорят по-английски, то есть вообще было вот в этом плане супер-пупер. Ну, плюс я еще чуть-чуть знаю испанский, и сейчас, кстати, уже намного лучше относительно того времени. И вам надо заучить какие-то стандартные фразы, типа там «долор», «печо», «тамар», какие-то вот «лечо», там, да, какие-то вещи, которые вот касаются около ребенка или около состояния мамы. И этого будет, в принципе, уже неплохо, потому что они используют это, говорят там «тинес долор», там «имеешь боль», да, какую-то, ты говоришь там «сионо», ну, там не так много вариантов, да, у тебя. Плюс, учитывая то, что у меня относительно, как бы, в принципе, врачей и больницы такие очень настороженные, очень недоверительные отношения, вот, то здесь я и в плане своего врача я очень благодарна, очень рада тому, когда все происходило, какая была приятная обстановка, комфортная, плюс то, как, естественно, я лежала тоже в госпитале, у меня остались только одни приятные эмоции. Наверное, как-то иначе я это и не хотела бы представить. Если вам вдруг нужна будет сорочка переодеться, то вам дадут сменную сорочку. Если вам нужна какая-то помощь, вам тоже помогут. Памперсы в неограниченном количестве для ребенка, то есть вам не нужно тащить их заранее. Одежда для ребенка тоже предоставляется. В общем, все настолько продумано, что вам не нужно забивать голову лишней какой-то информации, что вам как бы может еще понадобиться. Единственное, что вам стоит взять вот в госпитале, это тапочки. Тапочки нужны, потому что здесь не выдаются. Если вы хотите переодеться в свою сорочку какую-то, то можете взять ее. Вот. И я советовала бы взять тоже крем для сосков, на всякий случай у вас будет налаживаться грудное вскармливание, вот он тоже может понадобиться. Вот. В остальном вообще я бы не стала заморачиваться, какие-то дополнительные вещи я бы не брала, вот, потому что есть все в госпитале, вот, вообще не стоит брать чего-то лишнего. У меня после родов была повышенная температура, видимо, все-таки была какая-то небольшая инфекция, я не знаю, из-за чего все это произошло, вот, но мне ставили как раз капельницы, тоже регулярно измеряли мне температуру, следили за мной, смотрели давление. Если бы вдруг все-таки что-то происходило, как бы, допустим, температура не уходила, то, естественно, как бы, там на связи был инфекционист, вот, он бы уже тогда предпринимал какие-то действия. Вот, но у меня температура как бы быстро пошла на спад, поэтому все как бы завершилось очень хорошо. Вот, ничего такого критичного, в общем, не было. Давали тоже регулярно обезболивающие, потому что, естественно, после такого как бы процесса обезболивающие они тоже выручают. Вот. Очень прикольно было как раз, когда мне дали первый раз малышку на ручке, вот тоже это такой волнительный момент, потому что ты еще не знаешь, как ее держать, она такая маленькая, в общем, есть определенный страх, но когда ты вот ее тоже после всего как бы процесса видишь, ты уже как бы немножко передохнул, есть как бы возможность выдохнуть и уже насладиться как бы, да, ей, тоже очень прикольные эмоции. Ощущаешь, ну как бы если, допустим, ты сомневался о том, там, о каких-то своих моментах в плане материнства, то в этот момент все вообще исчезают какие-то сомнения, вот ты понимаешь, да, что стоит как бы делать. Okay, vamos.
Что будешь с ней делать? Пока не знаю. Такая смешная трошка. Моя булочка. У тебя, короче говоря, вырабатываются какие-то такие моменты на подсознании, наверное. Хочется ее прям вот разглядывать, запах младенца, вообще все это тебя накрывает. Очень классные эмоции. Что мы сделали это? Булочка перед нами. Моя сладкая, такая нежная. Такая кроха вообще. Ест. Да. Такая пусть-пусть, у нее такая нежная кожица. Причмокивается, даже пока не кричит. Конечно, все вот эти ночи, что мы провели именно в госпитале, они дались нам тяжело, потому что, как вы знаете, как бы первый месяц после рождения — это месяц донашивания, и вот у нас была проблема с тем, чтобы укладывать ее как раз вот в эту кроватку рядышком. Она совершенно не хотела там спать, мы пытались ее как-то укрывать, вот, но, в общем, она не успокаивалась. Ей нужно было быть ближе к человеку, и поэтому все вот эти ночи, по сути дела, мы провели рядышком. Вот она то спала на мне, то как раз я отдавала мужу, она спала на муже, поэтому очень здорово, что если с вами как раз находится муж, если он присутствует на родах, то мне кажется, что это тоже такой прикольный опыт и для него, вот, ну, на мой взгляд, вот, и очень здорово, если он вас поддерживает и находится в послеродовой палате, помогает как раз как-то справиться с малышкой, потому что вам, естественно, после родов будет как бы сложно. Здесь сложно будет и передвигаться, начать, ну, тоже, на мой взгляд, тяжеловато, и справиться как раз с новорожденным, потому что все равно это что-то новое, как бы удивительное, вы не знаете точно, что делать, как бы прям вот 100% сразу, вот нужно время, естественно, и поэтому помощь нужна, на мой взгляд, и очень здорово, когда все-таки вы вдвоем. Это очень сильно поддерживает, вот. Поэтому, когда я давала ему, чтобы она немножко успокоилась, тоже у него поспала, и у меня была возможность передохнуть, тоже хотя бы немножко подремать, вот. Это очень сильно выручает, вот, очень советую. Вопрос, который меня тоже просили ответить, это стоит ли присутствовать мужчине на родах. Ну, смотрите, в Аргентине это по факту обязательно принудительная мера. У них нет такого, что ты не присутствуешь. Ты можешь типа потерять там сознание, чисто теоретически, тебя отведут там в соседнюю комнату, или ты скажешь, тебе плохо, тебя отведут. Но по факту ты вот все время сидишь там от начала до конца. Я не видел ничего такого, чтобы меня прям ранило это в сердце, и я там типа, не знаю, потерял сознание. Ну, ты не видишь ничего, ты видишь только вот, ну, жену, врачей, там все за этими простынями, ну, максимум, что ты видишь, это вот эту пуповину, типа, окровавленную. Ну и чё? Ну, типа, мне кажется, это прикольный экспириенс, и вот там для того, чтобы написать книгу, не знаю, рассказать друзьям и вообще понять, как это работает, и мне кажется, это прикольно. Если вы меня сейчас спросите, пойду ли я там на вторые, на третий, четвертый род, я скажу, да почему нет? Меня это не напрягло. Мне напрягло только вставать там, потому что мы не спали, ни хрена. Вот это меня напрягло. А то, что там были какие-то роды, там что-то типа некрасивое и неприятное, да вообще пофиг, честно. Еще что можно сказать про это? Ну, если вы там, у вас суперчувствительный мужчина, я не знаю, может быть, наверное, не стоит. Но вообще, я не вижу ничего плохого в этом, нормально. Специалисты, которые заходили в палату, они спокойно как бы вас выслушают даже через переводчик, то есть как бы, если это занимает время, да, весь этот перевод, не переживайте, здесь все идут как бы навстречу, все спокойно совершенно к этому привыкли и дождутся всех ваших вопросов через переводчик. Вот. Есть специалисты, которые говорят на английском, что тоже очень удобно, вот, облегчает как бы взаимопонимание. У нас все по показателям было хорошо. Кстати говоря, малышка родилась с весом 3 килограмма, по-моему, 50 грамм. Рост у нее был 48, в общем, такая вот крошка. Но мне говорили, что она будет у меня небольшой, вот, поэтому это было ожидаемо. За эти дни она сбросила 300 грамм, вот, и мы уже потом их, естественно, добирали. Но и у нас, нам тоже измеряли билирубин, он был чуть-чуть повышен, но он был как бы не настолько повышен, что нас нельзя выписывать. Вот. Просто нужно было его наблюдать. По всем остальным показателям все прекрасно. По шкале Апгар тоже типа, у нас на первой минуте нам поставили 9, на пятой 10, вот, поэтому все было прям вот лишнего волнения у нас, естественно, не было. Выписали нас, по-моему, через 2 дня, все-таки через 2,5 дня. В общем, долго мы не находились в госпитале. Нам выдали отдельно анкету, где как раз прописываются прививки, то есть что вам поставили, что нужно как бы поставить будет потом, то есть все там четко
в плане графы распределено. И отдельно дали такую книжечку, как раз документы на малышку, где тоже были записаны ее показатели. Взяли еще один дополнительный анализ, который будет готов через месяц. То, что определяется по крови, да, какие-то тоже отклонения, вот он будет готов уже через месяц. Что он в России тоже у нас делается. И, кстати говоря, нам на третий день тоже сделали. То есть нам делали вот эти 2 стандартные прививки, которые делаются в первые дни при рождении. И сразу же, кстати говоря, как только родилась малышка, ей прицепили как раз браслетик, вот, чтобы, если что, никто не мог вынести ее из госпиталя. Вот, у меня тоже был браслетик, вот, который как раз связывал меня вместе с ней. Вот, и когда мы как раз уже покидали госпиталь, нам эти браслетики срезали. То есть в плане безопасности здесь тоже очень четко за этим следят. И, кстати говоря, если вдруг вы потом будете ходить к неонатологу тоже в Лос-Аркос, то при посещении, когда вы заходите в госпиталь, вам опять будут вешать эти браслетики, как только вы будете его покидать, вот, вам будут их срезать. Мы планировали ехать в автокресле, вот я как раз, муж притащил нашу коляску как раз в госпиталь. Вот, планировалось, что мы все-таки посадим нашу крошку в автокресло, вот, но этого, к сожалению, не произошло, потому что усадить ее туда было невозможно, она кричала, вот, и ремни, не знаю, они вообще, в принципе, должны как-то регулироваться, но она была, на мой взгляд, совсем маленькой, и они все равно немножко провисали. В общем, креслом мы в итоге не воспользовались, я везла ее на руках, да, вот, может быть, это небезопасно, вот, но в любом случае нам ехать было совсем чуть-чуть. Все пошло так, что это стало просто-напросто невозможным. Вот. Может быть, конечно, меня кто-нибудь поругает, что нужно было мучить ребенка и засадить все-таки в автокресло, вот, но мое сердце не позволяло мне совершать такие злодейские действия. В общем, она ужасно кричала. То есть, как бы, если мы думали, что мы знаем ее крик, вот, то мы поняли, что все-таки мы не знаем всего предела, пока не посадили ее в автокресло. Ну и после всего мы, естественно, домой. Камон, бейба! Оказавшись дома, на самом деле, такие странные ощущения, когда у тебя дома появляется еще один член семьи, такой маленький, что тебе нужно за ним как-то, да, ухаживать, какая-то вот ответственность, вот все это наваливается на самом деле, и если в госпитале ты еще был как-то под присмотром, то здесь тоже какие-то дополнительные, какое-то дополнительное волнение возникает, потому что здесь уже за жизнь вот этого маленького человечка отвечаешь ты. Это рождает в тебе еще какие-то дополнительные эмоции, вот. Но, естественно, чем больше времени ты проводишь с ребенком, тем ты привыкаешь, вот. И все становится гораздо проще, уже все как бы твои действия уже автоматизируются, вот. Но сама радость, сами вот эти ощущения трепет, да, они все равно остаются. Сказать, что это прям вот были, наверное, роды моей мечты, я не могу, потому что мне не с чем сравнить, я не знаю, как бы могло быть еще, вот. Но на мой взгляд, все прошло очень хорошо, то есть у меня не возникло какого-то отторжения, мне было комфортно, у меня от всего процесса были только приятные эмоции. То есть, если меня спросить, готова ли я родить еще раз, я бы сказала да. Вот, то есть у меня, если я думала, что, может быть, как бы я буду испытывать какой-то негатив или еще что-то такое, что мне не понравится, вот, то в данном случае у меня остались только одни сплошные приятные эмоции, и от как бы всего как бы процесса та боль от схваток, она тоже притупилась, забылась. Плюс удивительно, насколько все-таки организм умный, да, как бы вот эту боль от схваток я забыла, наверное, буквально за день. В общем, мой мозг, он как бы стер все вот эти вот болезненные ощущения, вот наступила какая-то вот, да, вот эта вот эйфория. Вот, и это так удивительно, да, насколько все продумано все-таки. И как бы, да, то, что ты учитывая, что ты забыл боль, естественно, ты готов уже еще раз все это пережить. Эмоции, наверное, да, счастье, радость от появления вот этого маленького чуда, они гораздо ценнее, они сильнее, ярче, в общем, все вот это, что ты испытываешь, оно гораздо важнее, наверное, в твоей жизни.
нежели вся вот эта вот какая-то боль, она уже как бы кажется как какой-то, наверное, да, несерьезной. Естественно, я бы желала как бы пережить вот эту вот радость и счастье появления вот этой вот новой жизни каждой женщине, наверное, вот, потому что все-таки это стоит того, как личное, наверное, чудо каждой женщины. Вот, на мой взгляд. Еще вопрос, удивительный факт о детях, которые меня удивили или я не знал. Ну, вообще меня чуть-чуть заранее удивило, что у них, короче, когда пуповину там отрезают, у них получается им такую прищепку, короче, на живот, на пупок клеют. Я этого не знал, никогда не видел. Я такой, нифига себе, что это такое? Конечно же, непонятно было, как ее переворачивать, как ее держать. Вот сейчас, спустя 1,5 месяца, я такой, взял такой, понес, да? Тогда первую неделю это было очень страшно. Ты такой думаешь, вот сейчас я возьму, она сломается пополам, короче. Ну, ты типа не знал вообще, что делать, что как. Сейчас уже все намного, конечно, проще. Еще интересный факт. Лично с моей стороны замечено, что ребенок первые месяцы, недели 3 сильно пахнет каким-то необычным запахом младенца, специфическим. То есть сейчас его уже нету, и я постоянно, постоянно чувствовал этот запах. И я говорил Вике, слушай, я постоянно чувствую запах, ребенка. И я постоянно такой, как собака вокруг ребенка ходил и нюхал его постоянно. И она говорит, да что, это нормально, он обычно пахнет. Я такой, не может быть, я же не сошел с ума. Я пошел, у нас же друзья родили за 2 недели до нас, я пошел к ним и понюхал их ребенка, попросил разрешения, честно говорю, можно понюхать вашего ребенка? Они такие, да, конечно. И он тоже пахнет. То есть вот дети в какой-то определенный период очень сильно выделяют какой-то там феромон. Если вы парфюмер, вы можете это учуять. Это для меня тоже забавный факт. Что, наверное, еще? Забавно, что ребенок ни хрена не видит, ни хрена не слышит, ни хрена не дышит. То есть ребенок открывает глаза, вот так вот на тебя смотрит, ты смотришь на него, он на тебя, тебе кажется, что он смотрит прямо тебе в душу, а на самом деле он ни хрена не видит. Ты такой, окей. Ты говоришь что-то, даже сейчас, да, ты говоришь, ребенок как-то может реагировать, а на самом деле он ни хрена не слышит, да. И, конечно же, вот этот частый страх, ребенок, он бывает зависает. То есть ребенок, ты такой держишь ребенка, он такой, раз он завис и так. И ты думаешь, может он сдох, такой, тык-тык-тык-тык. Он такой, дергается вот так вот, такой, фу, слава богу. И у тебя вот это секундный страх, да, как там, я не выключил утюг, там, вот этот вот, он постоянно происходит в течение всего времени, там, раз в день это точно бывает, потому что постоянно ребенок просто в какой-то момент так зависает, и ты смотришь, он перестает дышать, у него ничего не двигается, ты там приглядываешься, там защуриваешься, да, и ты не видишь, что у него там что-то, идет дыхание, ты начинаешь париться, такой, начинаешь, я уже думаю, в коляске иногда я так везу, тоже опять не вижу шевеления, только просто коляску так потрясу посильнее, она начинает дергаться, я такой, фу, все нормально. То есть вот эти факты, конечно, да, стоит учесть, стремновато, конечно. Вот, а в первое время, первые недели 2, это, наверное, чаще происходило, постоянно вот эта история, что ребенок так зависает, он прям смотрит и завис. И ты думаешь, какого хрена, может, что-то не так. В общем, это нормальная практика, это интересно. И понятно, что ребенок еще видит сейчас в ЧБ, это тоже я не знал. Вам Google все подскажет, все поможет, расскажет все эти тайны. Я думаю, что экспириенс со стороны отца на этом все. Ставьте лайки отцу, подписывайтесь на канал. Наверное, как-то так. В общем, не знаю, насколько получилось интересно или не очень. Вот, я постаралась как раз рассказать вам более подробно и эмоционально, потому что эмоций было тоже достаточно. Вот, и плюс хочется тоже, чтобы осталось потом на память вспоминать какие-то такие свои тоже чувства. И как вообще все это было, потому что, если учитывая то, что я забыла боль при схватках, вот, то, наверное, через несколько лет я вообще, в принципе, забуду, как все происходило и что было. Вот. Хочется, чтобы все-таки на память это осталось. Надеюсь, что вам было интересно, что вы разделили мою радость и счастье от появления вот этой крошки чудесной. Вот. Приятно было быть вместе с вами. Не забывайте подписаться на канал, поставить лайк этому видео. И всем пока-пока. Увидимся чуть позже.